Ой, ребята, Палыч в стенку мне стучит. Ой, я поспала, уснула. Сегодня я встаю все время, рано встаю. В начале 5-го. Да сегодня еще Зои прогулялись. Пешком из поликлиники шли. Набродилась, я что-то прилегла и уснула. Ой, пахнет так вкусно чем-то. Ой, а он мне в стенку дын-дын-дын, дын-дын-дын. Ой, где у меня тапки? Свет. Свет включить, сейчас включу. Ой, чего ты, Палыч, тут опять наварганил? Чего тут наварганил, Палыч? Ой. Картошечка. И рыбочка. Зубаточка. Луковку почистил? Нет. Надо луковку почистить. Ой, кормилец мой, поилец. Будем ужинать? Я сегодня что-то устала так, набродилась. Да. Ну ты мой золотой. Рад стараться. Ты мой хороший. Померла бы с голоду я без тебя. С маслицем еще будешь. Угу. Так, ручку почистил. Сколько я спала-то? Часа 2? Да нет. Меньше? Да не знаю, может так. Так, будем ужинать, ребят. Там открыла я уже. Встает экран, меня врубает. Там да ложку. Да, вижу я ложку туда. Вижу ложку. Тебе кусочек? Да. Ай. Не отрывайся. Вот ты. Вот же ты. Так, ложечку. Вкуснятина. Ой, вкуснятина какая. Любим вот так, с бульончиком, с водичкой, рыбку. Еще, наверное, долью тебе водички, бульончик. Ой, как пахнет. Ой, как вкусно пахнет. Я подсоединил. Ты Подсолил, прежде чем делать ее, да? Да. Ну, чтобы она меньше, да, она же зубатка, так она, как скажи. И больше я соли не добавлял. Она чтобы не различалась, не расползалась. Мне 2 половинки. Что за картошечки там? Больше не надо, тут по ложечке еще. Все горяченькое. Где моя ложка? Где моя большая ложка? Что, мало ведь тебе 2? Ну, добавим, если что. Что думаешь, мало? Ну, не знаю, добавим. Я пока себе вообще одну положу, наверное. Если это... Ты маслом уже хотел? Каким? Сливочным? Нет, я хочу растительным. Ага. Растительным хочу.
Туретка с растительной. Да с чего, здрасте. Горячую-то? Нет, ну хотя и с маслом, да, другой раз. Что я уже... Все, масло это кончилось. Все. Хорошо, что я вчера купила. Хватит, мне хватит. Тебе еще добавить масло? Да. Тебе еще ложечку добавить. Мне хватит одной. Нет, двойной. Ну, тебе две. Вот такая вкусняшка. Ой, ой, какая вкусняшка. Сейчас хлебушка отрежу. Ну все, садимся ужинать. Всем, друзья, приятного аппетита, кто вместе с нами ужинает. Грею чайничек после ужина. Палычу говорю, с чем будешь пить? Чаек. А что нам сегодня Бог послал? А Бог послал нам сегодня. А что же нам сегодня послал Бог? А Бог нам сегодня послал пирожок с картошкой. Бог нам послал. Потом, что еще? Шаурма тут недоеденная. Недоеденная шаурма ты ешь, я не хочу. Такой не хочу, да? Так, вот что Бог нам послал. И еще нам Бог послал пирожки с рыбным фаршем, с фаршем минтая. Так что, Палыч, выбирай на вкус. Шаурму. Ну, хорошо. Шаурму так шаурму. Если хочешь, могу подогреть тебе в микроволновке. Не, я так хочу. Ну, ешь холодную. Холодную. Сейчас чайничек согреется. Я тебя... Положи сразу туда вот ягоды. Ягодки. Вот эти ягодки пьет. Вот эти ягодки положите. Не, я положу сразу потом в воду. Они шипят, как эти химические ягодки твои, химоза. А сама с чем? Я сама ни с чем, потому что я наелась, я пока ничего не хочу. Я просто попью с конфетиком. Конфеточкой попью просто. Ну что, друзья, мы поужинали. Посудку помыла. И у меня ведь еще не крашеные яйца. Не у меня, у кур, но не красила я еще. Вот хочу покрасить сейчас. Надо мне сегодня еще попримерять наряд, в котором я завтра пойду на юбилей. Зоя, проводить юбилей. Как у нас бабушка раньше все говорила. Примерекиваться. Не примерять. Примерекиваться. Или там, например, что-то не померить, а примерекой. Юля до сих пор так говорит у себя во влогах. Мне нравится это очень. Такой вот своеобразный город. Бабушка говор. Бабушка была у нас вологодская. Очень много таких слов. Понимаете, я сейчас вот так об этом жалею, да, что я не записала вот такие слова. Я сейчас уже много не помню. Вологодские такие вот именно деревенские, какие-то старые, старинные вот это слово примерекиваться, вот, например. Вот так все и говорим. Вот, мне очень нравится. Плюс вот много не помню, например, слово было надысь. Надысь, да? Надысь это значит сегодня, сейчас, да? Потом, как, сейчас помню, вечер. Вечер это значит вчера. Вчера, да? Вот. Потом, ой, какие еще слова-то? Вот сейчас бы на теперешний бы ум, да, я бы записала бы все эти слова, весь их перевод, да? Это такое богатство, мне кажется, языка. Такое, теперь так об этом вот
Сожалею, конечно, ничего уже не вернешь. Бабушка умерла, когда мне было 26 лет. Вот. И как-то не приходило это даже в ум, не приходило в голову. Уже был магнитофон тогда, бобинный, можно было нам даже не записывать, а просто включи запись и как бы не вручную, скажем так. Можно было все это записать. Но, увы и ах, когда мы молоды, мы этого не понимаем, да? Когда уже с возрастом вот это все пришло понимание, уже ничего не вернешь, ничего сделать нельзя. Поэтому нет, надысь это на днях. А ноли это прямо сегодня, сейчас. Нони я ходила там куда-то, туда-то, то есть сейчас ходила. Надысь приходила там ко мне, то есть надысь, значит, на днях приходила. Вечер, значит, вчера. Вот эти слова вот всплыли у меня в памяти, да? Потому что, думаю, сейчас примерекиваться, пойду сейчас примиряться, да? Вот. И вот, к сожалению, наверное, много вот упущено что-то с молоду. Все хотелось мне составить древо, да, как бы семейное. Тоже вот это вот не хватило толку. Пока еще родители, конечно, живы были, можно было бы написать. Интересно, конечно. Вот. Я еще что-то знала, как говорится. Рассказывали, мама очень любила рассказывать, и бабушка любила рассказывать про своих вот родственников, да, кто там были там, ну, мои, значит, будут как бы прабабушки, прапрабабушки. Что-то я еще помню и знаю, да. А мне кажется, вот Юля уже меньше знает об этом. Она знает вот бабушку, прабабушку, наверное. Но прапрабабушек она уже, конечно, хотя, конечно, тоже их не застала прапра. Но мне кажется, внуки вот уже, внуки наши вот уже. Викуля, она уже и прабабушку не застала. Она вот только знает бабушку, она уже, не говоря уж там о каких-то прабабушках, она уже и она и прабабушку даже, маму мою не застала. Мама умерла в тот год, когда она родилась. Мама умерла в апреле, а Викуся родилась у нас в мае. Вот у нее характер похож как-то немножко. Есть что-то от мамы. Что-то такое вот. Такое ощущение, что, знаете, все равно, ну, есть, все равно передается из рода в род. Хватит, наверное, да, я думаю. Что, выключаю. Будем посмотреть, что тут у нас. Я увлеклась видео. Спиной сижу, плите-то. Смотрела, читала комментарии, тут пишут земляки наши, с Архангельска одна девушка пишет, вторая из Краснодара пишет, тоже наша землячка из Северодвинска. Вот, пишут комментарии, пока почитала, пока ответила на эти комментарии, сижу как бы так увлеклась, так приятно, когда земляки наши пишут какие-то отзывы, да. И вот про Краснодарский край тоже Юля-то вот квартиру там купила, и вот рассказывает тоже, что там живут, уехали из Северодвинска год назад. Хрипло. Вот. И слышу, у меня буль-буль-буль-буль, тут уже закипело, все обрызгало у меня, блин. Я вот протерла и снова все обрызгано. Хотя я крышкой закрыла уже, ну, приоткрыто немножко было. В общем, ну ладно, это все моется. Будем доставать потихоньку. Доставать. Так, эту миску я достала, я буду сейчас их вот в такие штучки заделывать, пленочку сейчас нарежу. Так. Буду купать в этой миске. А пока достану. Сейчас не знаю. Шелуху бы куда-то надо бы сразу бы, наверное. Ну, покрасились, вроде бы хорошо. Ну, всегда хорошо красятся в шелухе, да. Я не экспериментирую ни с какими красителями. Так, куда бы мне ее выложить? Она ведь красящая такая, мне не хочется пачкать, мне не хочется.
тарелки, чтобы оно отмылось потом. Горячее. Родители наши, бабушка раньше всегда красили в шелухе, ведь не было никаких красителей, никаких пленочек не было. Это теперь возвращайся как хочешь. И сколько хочешь. Замечательно покрасились. Замечательно. Так, ладно, сейчас достану. Ну вот так покрасились яйца. Какие-то потемнее, какие-то посветлее. Ну, в общем, замечательно покрасились, я считаю. Вода закипает. Сейчас буду окунать их. Какой-то год я купила вот такие штучки, у меня яйца не влезли. Я не скажу, что были яйца крупные, обычные были яйца. Вот. И какие-то влезли, а в основной своей массе не влезли. Так я и выбросила эту штуку. Так, закипает. Так вот я на ложечку беру и вот так окунаю, кладу водичку. Чистить потом в этих штучках не очень их удобно. Ну ничего. Вот так получились вот такие яйца. На одно яйцо не налезла, 3 штучки вот осталось, не могла ни одну из них. Видимо, крупная, ладно, пусть так будет, тоже хорошо. Одно раздавила яйцо, потому что тоже старалась запихать, но не получилось. Были как бы целые, хорошие. И 2, наверное, вот эти с трещинкой, потому что когда я их купала, обтянула и шел воздух. Их положу тоже отдельно, потому что будем стукаться, чтобы было все по-честному, чтобы треснутых не было. Вот такая красота. Ну что, буду перебирать свой гардероб. Давно никуда не ходила, нарядно не одевалась, никуда. Сейчас попримерекиваюсь, попримериваюсь. Ну и чего-нибудь выберу, наверное. Из 10-то платьев, если даже не больше. Сейчас глянула в окно, случайно пошла развешивать там. Ребята, что творится-то? Снег на улице не видно? Видно. Смотрите, все белым-бело. Времени 23 часа. Начало 12-го. Хлопья прямо летят снега. И все уже побелело. Какая красота была. Все было растаяло. Смотрите, что творится. Снова зима. Было все сухо. Все уже, я в кроссовках уже ходила. Вот те, нате. Снова на валенки забираться.